что я купила ёршик для баночек в Копеечке. Во-первых, он без толстой ручки. Только проволока, согнутая петелькой. Я долго возилась, делала ручку из пластика и липкой ленты. Позже нагревала над огнем и плавила. Потом зажала пассатижами. В углах не доставал, я выгибала по-разному. И вообще, не все отмывает. Потом я заметила, что он линяет. Валялись голубые ворсинки-палочки. Позже я заметила, что очень активно ломаются именно голубые ворсинки. Белые не ломаются даже при сильном сгибании. Я подумала, почему? Может, это знак, что пора его выкинуть, он уже старый, грязный. Или просто такой материал. У меня кашпо-корзинка тоже резко активно начала ломаться.